Летаки. У нас з'явилися летаки. Давайте поднимем загального. Как в серпні летаки изменят ситуацию на фронте? Помните, когда вы мне задавали вопрос, я улыбнулась и сказала, скоро будут. И они на тот момент уже были у нас. Ну, ну зараз тільки дізналися. Ну, так. Да. да давайте да. так. Нам ну, глядачі пишуть через день, що вони літають над ними. Я вас питаю, <гум> чому, не, не, не чому, як змінять F-16, ну, бо вони говорили про літаки F-16, саме ці літаки змінять ситуацію на фронті. Давайте е е е істребітелі F-16 змінять ситуацію на фронті в Україні. Змінять ситуацію на фронті в Україні. Они действительно изменят эту ситуацию. Угу. Они, я не буду просто говорить, каким образом, давайте так. Их действия я не буду говорить, потому что, ну, кроме того, это есть. Э, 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 еще кроме того, здесь захист, да, защита идет территории. Угу. И опять, я сегодня такой расклад делала. И они говорят о том, что то, что Кремль э, планировал нам башню, и, к сожалению, опасность от воды идет, она да. остается, да, что-то где-то разрушить, или же еще что-то, да, угу. такое, чтобы создать какую-то катастрофическую ситуацию. Вот здесь э, с появлением этого опасность уменьшается. Она остается, да, но опасность уменьшается. То есть понятно, что они изменят ситуацию. И по раскладу там было, что они, о, ну как это, для них это э, шок. И э, естественно, что они, ну, такая, они нервничают. Кремль mm -hmm. нервничает, хотя внешне, внешне. Ну, как всегда, держит лицо, что, ну, подумаешь, там, F-16. Ну, ничего страшного. Mm -hmm. Да вчера там их все паблики вмирали, все зрада тотальна. На днях почуємо, що вони там вже готують ядерну зброю. Ну ви ж знаєте цих людей. Окей, mm -hmm. питаю вас. А Літаки, вони здатні захистити небо України? Ну да, потому что тут да. Для защиты да, и тут тяжело. Если они агрессивно, видите, настроены, то есть им э, тяжелее... Реализовать ну, свои да, батали, да, наносить особенно ракетные удары. Угу. Ну, ну, я же надеюсь, что всех не таких много. Ну, это мы оставим. Зачем? Ну, вот видите, сказ... мы оставим, а они пишут. Шесть отправили Нидерланды. Там п'ять відправили тих, знаєте, людина з калькулятором може і рахує, о, вже 11. Ми розуміємо, що їх, дай Бог, що було достатньо. Але я ще раз вас питаю. Літаки це така штука, дуже як ну, інтелектуально ємка. Тобто їх обслуговують люди, наші готувалися там, робилися. Чи правда, що на один літак треба постійно на а, його. Як вам сказати, на обслуговування потрібно мінімум 15 людей. Тобто постійне обслуговування. Це такі літаки, які потребують постійного обслуговування. Ну так. Да. Ну, 15 не 15, ну, да. ну так. Тобто, а у нас є такі люди, да, обучені. Є. Які можуть, так? Да? Понятно, так. Да. Окей. Uh, на рахунок... Смотрите, я скажу так, в цій ситуації воно все продумано, mm -hmm. ну, сплануване. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. ну, разного рода нюанси здесь теж вчитуються. А чого от, от, сплановано, не сплановано, от, прямо на початок серпня дозволили їм прилетіти, або дозволили їм піднятися в небо? Що за ситуація дозволила надати ці літаки офіційно? А чому ну, самоза? Ну, это не на а официально, это же да, западная дозволите. пресса официально опубликовала, что в Украине уже есть они. Да. А, тобто так. Всі були там гораздо раніше у нас. Угу. Mm -hmm. Ну, але я не думаю, що вони працювали в плані збивали ракети. Mm -hmm. Ну. Mm -hmm. Ну не факт, може бути різна була, да. Да, yeah, тут може бути різне. Ну, давайте звідки все таке? Чому стало зараз? Що за ситуація міняється? Чому теж говорить про сьогодні? Зараз, іменно зараз. Западная пресса, я забыла издание, это которое опубликовало, что... А, Blumberg, да? Blumberg. Mm -hmm. Что F 16 в Украине. Ну, здесь идет, видите, такой мощный переговорный процесс. Mm -hmm. Тут по-разному. Это, это не говорит, что там Украина, там и Кремль договаривается. Нет. Да. Yeah. Украина свои переговоры там, Запад где-то. Кто-то с Запада ведет переговоры с Кремлем. То есть тут э, нужны аргументы. Вам это надо? Угу. А вот это вам Кремль надо? А может вам еще вот это надо? Угу. Ну, типа вот такого. То есть, угу. э, ну, давайте уже логично взвешивайте ситуацию. Не ну, так цікаво, що Наталі пише. залиште саме такі в спокої. Не нагнітайте, не дай Боже порушити цю прекрасну ауру. Ми ну, приконуйте по плані, що він таке, щоб не пропали. Дорогі любесники, ми віримо, що вони будуть, що їх, їх надійно. Ні, да, не є. Ну дійсно не є. Так, що все буде добре. Дай Бог. Але от все-таки повернемося до перемовин. Президент сказав, що не обов'язково ну, починати перемовини, щоб Росія. Вийшла з усієї території України. Я так не дослідно переказав, але сенс такий. Давайте так: Перемовини розпочнуться, коли Росія ще не вийде з усіх окупованих територій. Переговори були тоді, коли Росія буде залишатися на окупірованих територіях. Uh -huh. ну, да. uh -huh. Ну, так, да, так. Да. Вони ще будуть оставатися на Угу. Окей. А тоді питаю вас знову, президентка, питання щодо територіальної цілісності України не може бути вирішено президентом одноосібно. Потрібна воля українського народу. Я вас запитую: на цьому році буде проведений будь-який референдум онлайн листочками на пошті? Ну, ви ж воєнне время Провести нормальный, это же как выборы, невозможно провести референдум. Ну, для чего же ну, вы были поним... для Ну, вы же понимаете. Да, звичайно, но все одно, можно провести, что в законе написать. В законе прописано, что любой электронный документ ДИИ есть аналогом, конечно, Ну, хорошо, то... но не все же подключены к ДИИ, вы же понимаете. Наші були якісь там мужики ходи жінки. Запам'ятаєте, колись були вибори, люди з книжками приходили, голосували. Таке було. Ну, хорошо, але є хлопці на фронті ще. Ну, да. Ну, типу, бачите, давайте спитаємо, що вони їх, наче вони голосувати не будуть. Або навпаки, в них буде буде референдум. Давайте, от ісходя з сьогоднішньої ситуації в Україні буде референдум до кінця 2024 року по поводу окупованих територій, временно окупованих територій будуть. Тут я, ну, я больше склоняюсь, что нет. Угу. Хотя эту, эту ситуацию будут раскручивать. Она может и пойдет, и пойдет, но потом оно как-то э, будет стоп. И здесь тоже девятка жезлов, понимаете. Угу. То есть президент сам, давайте так, президент сам вырешит долю э, территориальной целостности? То есть он сам на переменах будет это вырешивать? Зеленский сам будет решать долю оккупированной территории, временно оккупированной территории. Сам будет решать. Ну, э, тут идет давление извне, понимаете. Mm -hmm. Тут ставят такие умовы извне, yeah. э, что вот, понимаете, ну, они вот как бы для себя, они чертят свою границу почему-то. Uh -huh. Это не Россия, это так называемые партнеры и союзники. А какие них... же их кордон? Что это за кордон? У них своя, своя граница. Каким мы не кордон Украины? То есть, вы кордон Украины в ее державных кордонах? Не видят. Видите, они мне показывают, что по девятке. Все время девятка сначала, а должна быть десятка, да, для семьи да. десятка должна быть. Девятка, а потом уже вот эту недостающую часть мы возвращаем. Тут свои интересы, понимаете, здесь... Не, не все так видят. Кто-то да. видит... Ну, так как Украина должна быть, да? Э, там, в границах э, тех, которые были 1991 год. Mm -hmm. А тут, понимаете, тут играет роль э, деньги, э, дальше больше ресурсы, территория, ресурсы, ну и, mm -hmm. естественно, деньги. Угу. Uh а -huh. uh, дивіться, ми сказали про про що перемовини почнуться незалежно, ну, навіть якщо Росія не вийде з території українських, Але я вас питаю, що послугує причиною початку публічних перемовин з Росією? Смотрите, я, ну, я сейчас не вижу, чтобы Украина договаривалась з Россиєю. Ага. Е, ну, оно як-то м-м сообщано йде. Угу. Uh -huh. Ну, то есть через, наверное, через єсь якісь якісь посередники. Не напрямую, я не вижу сейчас напрямую. Угу. Может, оно будет такой момент, да, что напрямую. Но сейчас нет, через посредника. Окей, давайте посмотрим, Россия будет брать участь у другому саммите мира? Ой, они все время по-разному показывают. То да, то нет. Интересно. Россия будет брать участие во втором саммите мира. Россия будет брать участие осенью, которая будет 2024 года. Кто-то будет брать у них. Ну давайте так. Первая карта, видите, говорит о уходе дьявола. Что это значит? Будем смотреть. Припокрот... Может у Прокротим, них поменяется да? власть какая-то, да? ты уход с нашей территории, якоюсь. Давайте посмотрим. Это ну тут мы про власть спрашиваем, уход угу. территории то с территории, то что они будут уходить с каких-то территорий, да, но не со всех, то с нашей территории, но с территории само собой. Смотрите, они знают, вот смотрите, Кремль, я делала такой расклад Кремль на сегодняшний момент, там узкое И... количество фигур И... этих, они знают, что они будут покидать там какую-то одну или две территории. Да. Для того, чтобы об этом мы еще, карты уже говорили давно, и, наверное, не только я вам говорила, Дима, что у них давно висит план, каким образом оправдать уход э, российских войск, Ну, у них же за три дня Киев был, а тут, ну, тут да. еще... Ж... Уже майже три руки. И еще что-еще оставить, да, отрицательное наступление получается, да. то они у себя что-то там затевают, что-то они придумывают, какую-то башню, какую-то трагическую ситуацию, и таким образом они выворачивают, что вроде как они достигли успеха, что прям такие они и победили, может быть, да, ну вот так, ну, ну да, все на их языке. То есть для этого надо. готовится сценарий, несколько сценариев готовится. Да. Друзья, ставьте лайк. Підписуйтесь на мій канал, на канал пані Олени Бюн і скрізь натискайте дзвіночки, щоб вчасно побачити наші круті ефіри. А дивіться, президент вже почав говорити про те, що Україна не має е, звільнювати всі наші території з силою і зброєю. Е, думаю, що ми можемо повернути їх там, засобами дипломатії. Давайте питаємо: Запоріжжя повернеться військовим шляхом чи дипломатичним? Запоріжжя. Временно оккупированная часть Запорожской области вернется военным путем. Здесь самое интересное. А это уже реш... вот сейчас это решается, видите? Да. И это решается таким образом. Старший Аркан Верховная Жрица, видите? Да, да, а да. эта карта у меня означает самых таких э, высших западных партнеров. Да. Э, вот это сейчас они решают, каким путем оно будет возвращаться. Mm -hmm. а ну, как-то у меня был. было. Да. Там может быть часть военным, часть переговорным. Ну-ка, переговорным путем вернется заход. Заход. Ну, показан заход. А, таким Не, на будь в войска мают зайти. Заход. Да, заход войск. Ну, там еще посмотрим, но тут может быть действительно часть военным и часть, часть, часть того, что они уходят. Угу. А, а Херсонщина? левый берег Херсона каким путем вернется в Украину? Военным путем. Военным Тут тоже как-то часть военным, вот тут точно часть военным. А часть, они говорят, уже такое было. Это, видимо, имеется в виду, это, наверное, как вот они с Херсона вышли, да? Они же вышли с Херсона. Ну, их же погнали, они не просто вышли. Ну, погнали, но они потом вышли. То есть, mm -hmm. им создали условия, чтобы они вышли. То uh -huh. есть, военных действий в самом Херсоне не было. Вот что-то наподобие такого. Часть военным путем, а часть они как-то... Я, я, я разумею, была зачистка, я бы это сказала, я прям вспомнил, что будет зачистка. Ну а потом, по лицу, потом, раз, потом зачистка, потому что там было все заминировано. Да, да, да. да. по-любому, после них надо все защищать. Вы же понимаете, они же не уйдут просто так. Угу. Они уйдут, когда после себя они оставят э, кучу э, опасных моментов. Угу. Та цікаво, що ми ж пам'ятаємо, з якої позиції йшов зеленський президент. Він мав виконати свої обіцянки, які давав тим, хто його поставили. Чи виконав Зеленський ті обіцянки, які, людям, які він давав людям, які його поставили? Зеленський. Я розумію, що ви говорите. Зеленський виконав свої обіцянки, які він давав зі мною. Сейчас покажу. Сначала часть, какую-то он выполнил. А другая часть, ну, если в целом говорить, это подвисло, видите. Mm -hmm. И вот это все, что оно разыгрывалось, по большому счету. Mm -hmm. Как оно должно было разыгрываться, видите, оно в стадии пассива. Mm -hmm. А тепер, якщо про корупцію поговорити, все-таки зараз почали дуже багато говорити. Що буде з викриттям? Чи будуть корупційні викриття в серпні? Серйозні. Бо прям сьогодні я читав, що готується прямо вже по всіх місцях, по всіх кусудах, буде дивитися, шукати, де ці корупціонери є. Було серйозне викриття В августі 2024 році українських корупціонерів. Ну давайте так. Ну будут, каких-то будут э -э мелкого пошива среднего посыпа. Ну понятно, что на верхушке, ну да. Но верхушка самая такая, поняли? Да. Пока остается по иллюзии. <that> <infamous> <that -2> ну <Но> тут что-то само, оно, смотрите, оно сложится какие-то дальше, сложится какое-то. Истечение обстоятельств, когда оно коренным образом поменяется, и вот это совместное, там же понятно, там же завязано не, не на одной фигуре, не на двух, да? Она решила. нет. Когда вот эта договоренность между ними лопнет, поняли? Вот это вот составляющая да. развалится, эта башня посыпется. Давай да Голова а, Все Пишуть, що між Росією і країнами Заходу відбувається великий обмін The Insider Стверджує, що Росія зокрема віддала журналіста Стевана Гершковича, Алсу Кушманова, політики uh -huh, Володимира uh -huh, Кармозу uh -huh. і Люкдяшина. І ну, і багато пишуть багато, і мені цікаво, що а, чому, Тем, чому став... адмін, да? да чому снясть, чому з чим він пов'язаний, чому він став можливим? Вот э, это российские меняют российских оппозиционеров. Ну, Оппозиционеры, такие э, журналисты так. Почему Россия вдруг решила поменять российских оппозиционеров? Ну, это одна из ступени, да, или же составляющие что ли yeah. того, что Запад требует от России. Uh -huh. Ну то есть мы вот вот это, допустим, образно, если мы говорим мир, да, к чему yeah. мы пытаемся идти. Вот постепенный, ступенька за ступенькой надо преодолеть, чтобы получить то, что мы все так хотим. Mm -hmm. А давите, Словения, Норвегия, Польша, Немечия, США ведают по и Киллери ФСБ. Средних Вадим Красников, который ну, был Ну понятно, человек. что в обмен, да, да, да. Вот это реально, они требуют своих шпионов, понимаете? Да. Могу? Да. Те То вот -то, э, непонятно кого и плюс своих журналистов. Я про подозрительных людей, про позиционеров в России. Я про них не вижу. Ну смотрите, они давно же требовали, они же давно да. хотели, чтобы их этих там, по-моему, три или четыре, как, как, один какой-то известный киллер, да, другой да. там еще какой-то чтобы его вернули. Они же хотели его на Навального менять там или что-то ну, такое. Было такое, ну, не лет. Да, вот, ну вот, вот так... сейчас вот это вот, понимаете, вот это выстраиваются ступеньки, угу. которые, которые в целом будут вести к этому. Ну, поможет это сделать хочешь хоть да, ты проведешь два планы, какие у И это Иногда это, да, может выглядеть абсурдным, я теперь понимаю почему, но все равно это как-то должно вести. Главное, щоб эти поняли, там не и не оборвались. Да. Короче, у нас в Україні являється живе Ілля Пономарев. Я щось не знал, это їхній лідер. Його хату на Київщині дрон, дрони дрон просто атакували. Я сьогодні читала, Ось... да. Uh -huh. Давайте запитаємо, ці дрони навмисно були направлені на його дім? Тобто хтось зливав злив його координати або навіть не зливав, просто сказав, він живе дрон, дрони, дрон, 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 туди масло -дрон, Та ну... не один. Силенаправлення попала вдома. Ну так, да, первая карта. Ну, інф... карта інформації, да, тут слили її, понятно, ага. так, тут сліли її, зрозуміло, навіли. Так, ціленаправлення. Тобто, реально, бачите, що можна робити в 21 столітті? Зараз, коротше, береш, здаєш якісь позиції неугодних тобі людей, туди направляють дрони, їх просто знищуються. Ну а чему мы удивляемся? Ведь уничтожили на балконе. Помните прецедентный случай какого-то там лидера какой-то там организации? Ну было такое. Да, что-то как было, бы уже я прям изгадала. На балконе, когда вообще никто не пострадал, а только он. Ну что ж тогда вот эту фигуру никак не уничтожит? Фигура, я не знаю, что фигура. У нас фигура мало. После холодильника уже разлагается, знает а мала, ну, да, понятно, и публично что мало. Ну понятно, что там играет, кто ее играет, ну хотя бы уже так публично, чтобы это было публично зафиксировано, чтобы уже они не могли потом. Хотя они могут потом сказать, что это был для них. Потихоньку. Для них нужно так... ожидать чего угодно. Это могло быть специально, нам так надо было, потому да. что нам нужно было привезти нового царя, нам нужно было помазать его в церковь. Они, они умеют, вот, им надо отдать должное, они да. умеют выкручиваться из любой ситуации, и причем не просто выкрутиться, а всех сделать черными, да. а себя белыми и пушистыми, а всех да. вывалить ну, в э, На Харківщині не що что там была первая атака, которая была сделана корейськими корейскими средствами, ну там, збро, Що на сьогодні реально північна Корея постачає багато зброї Росії, такої, якою можна атакувати? Действительно. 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 Угу. Ну, как-то так, да. как-то оно йшло, шло, шло. шло. Угу. Смотрите, якщо ми говоримо на фронт, йшло. А потом что-то у них какие-то сейчас проблемы сложности могут быть с этим. Ну, то, что поставляла, ну, по крайней мере, до сегодняшнего момента mm -hmm. или до ближайшего момента, да. Понятно, mm -hmm. что оно там не все уж прямо согласно ну, договоренности, да, mm -hmm. которые у них были. Мы уже говорили об этом, что оно не все там качественное, не все mm -hmm. может отвечать там. Не что оно стреляет, то настоящее небеспокое. Да, но все равно, к сожалению, оно тоже, видите, приводит к жертвам. Mm -hmm. Дорогі любесники, ставимо лайк, де б ви не були. на почали говорити, що Байден реально кось так кудись відправили його. А що він ні, ні, ні що, ну як, не помагає ручкою грізного Путіну, не, не насолить йому, не наплює в лице на останок? Бекось так зняли його. Давайте посмотримо. Байден зробить красивий жест для України. Чисто ли такие цене жест, Ну, да, всякому же. Ну, во-первых, это Нидерланды дали же. Ну да, ну а кто да дозы? Ну, наверное, как же ничего не можно делать. Это ж их да. такие. Байден сделает какой-то красивый жест по отношению к Украине. сделаешь. что ты сделает. А что сделать? Сейчас Ну, с одной стороны, что-то... но это не будет, может, афишироваться сильно. Угу. Ну, поставят нам, скажем вот так, что-то нам поставят. Ну, хорошее такое, угу. может, некое поставят. Угу. Финансы. Про финансы могу сказать. Но дело в том, что это... Если мы говорим про Украину, да? Да. Но дело в том, что каким-то хитрым образом... Для кремлевской власти он тоже что-то сделает. Uh -huh. Так интересно. Или ну, попытается. Так... Ну, то есть тут игра на два фронта. Uh -huh. Но или же на два, Оте... эти, на двое ворот, но в одни ворота больше. Uh -huh. Ну, я разумею. Друзья, ну, я ну, разумею, что Америка тоже играет в свои ворота, в свои планы, и свои теории, и свои скандалы. Давайте на кінець подивимось. Кін... На... Оце у нас сьогодні... сьогодні четвер до кінця тижня ми бачимо масовий ракетний обстріл по Києву. Тому що сказали, що це після доні буде. Це. До уже ночі нас угу. ну, давайте от в ближайший неділю, сім ближайший сім'ї. Будет мессирована. Да? массированная Ну, если мы про Киев говорим, ну да, тут разного типа, смотрите, и старший аркан силы разного типа, оно будет лететь. Но здесь и работа ПВО. По mm -hmm. Поняли, тут показана работа ПВУ. По mm -hmm. Опять же, они пытаться будут хитрым образом. Это здесь только не, и не только Киев, я так понимаю. Mm -hmm. А мы все время говорим три. Ну, они афиши... анонсировали Киевское, водохранилище, mm -hmm. Ганевское. тут еще какое-то. Э -э вот они будут пытаться. Каким-то образом нанести вода, что ли, туда. Куда ну опасность будет? от воды с водой? А, ну, как всегда, тебя про дамбу, да? Да, да. То есть да. весь опасность на то, что связано с водой. Мне кажется, что туда летит по два раза в день, такое у а меня впечатление. Ну да, да. Но, но это же, ну, понимаете, оно не даст того эффекта, мы уже об этом говорили. Да. Все-таки вистоять наші. Друзі, дорогі басі, де б ви не були, ставте лайк. І я, чесно кажучи, велика надія на ці літаки. Хоча я розумію, що це не отак. Так, знаєте, в одну секунду РСЦ зупинили, але велика надія, що вони допоможуть нам, нашим хлопцям, і захистити наше небо і пришвидшити перемогу України. Правда, пані Олене? Однозначно, так. Да. Все, що нам дають, давайте що це буде. Давайте наші дізна. ребята вміють це використовувати. Уміють модернізувати, уміють переделать все. Да. А питають вас, якими тароми користуєтеся? Люди Таросну. Тароснів. Тароснів. Окей. Все. Пані Лена, дуже дякую вам. Бережіть себе, бережіть, яку любите. Нехай мирних спокійних ночей нам і всім перемоги. Дякую, пані Лена. До зустрічі. До побачення.